Уважаемые граждане, извиняюсь, буду общаться на русском языке, мне так удобно. Вот у человека проблема, да, дело производства, там закрываются глаза на преступления милицией. Вы же все прекрасно помните, как у нас пытали, применялись пытки, засовывались дубинки, вешались на ломах в противогазах люди. Шо? Уже все это закончилось, забыли вже об этом. Вони об, об этом не хочуть розмовляти. вони хочуть поговорити проти того, щоб вони э, розсматривали, законно вони випустили політв'язню чи незаконно, бо вони бачать, що ці люди вийшли і гуртують молодь, щоб була у молоді дисципліна, щоб не було ніяких там пришлепків. Им це не, не вигідно, їм страшно. Тому вони і там якісь законопроекти, якісь комітети создають. А на таке безчиння, яке творилося тут, вони вже закривають очі. Так що, в першу чергу, що я хочу сказати, повинні ви, звичайні громадяни, як це було раніше і до революції, приходити до тих райвідділків, піднімати питання, мітінгувати і проводити пікети. А як ця сволота буде приміняти силу? Як це робив Янукович, як тут воно вже два автобуса ВВ проти нас тут приїхали, якісь бобіки понаїжджали, це ж нас розганяють звичайних людей в першу чергу. Ми розумієте, в чому справа? Те саме кіно, тільки друга серія. І як вже звичайні люди, громадськість, будуть пікетувати цих виродків і вони будуть застосовувати силу, то ті прийдемо ми, люди в масках, і будемо з ними розмовляти по-іншому. Як це було на Грушевського і так далі. проект делах там и кучек там и всяких установок полицейских, засовывали тупинки, там надо и не надо, зажимали пальцы в И эти люди еще не наказаны. А это новоиспеченная Верховная Рада, вместо того, чтобы заниматься такими наболевшими моментами, с которыми приходят сюда люди, они занимаются неизвестно чем. по поводу того, что здесь происходит. Ну, конечно, это те же ребята, это те же победители э э э этого кровавого режима, которые с палками, со железными щитами э э пошли на хищников вооруженных автоматами, которые в них стреляли и убивали. Это такие же патриоты, как и мы с вами здесь стоящие. Как у нас может не быть с ними диалог. Вы шутите? Шу. Это все наши побратьи. что есть представители правого сектора, есть представители самообороны. Не больше, не меньше. А вы, по сути, обеспечиваете порядок, чтобы все было... Конечно, но вы видите, что уже автобусы там с милицией, с ВВшниками, сюжет разворачивают. Разв... Люди просто пришли высказать свою точку зрения. Им не нравится что-то, они имеют на это право. Они же здесь ничего не ломают, ни, никого не убивают, не бьют. Правильно? Почему? Что здесь делает милиция и автобусы ВВ? Вот для того, если будет применяться к людям а где сила, они? Там ну, да, с, с обоих сторон. С другой стороны, вот этого здания мы ходили в разведку там на... Вы можете сами пойти проверить. Я думаю, они там еще находятся. Три автобуса бывают, и, по-моему, машина да, Как туда попасть? То есть, то... Да, с вход вокруг здания обойти. На обзорку подойдите. Просто... Сразу за забором. И с той стороны еще Вы стоят. сами понимаете, чего здесь делают силовики. И если они будут применять силу к простым людям этим, мы дадим им достойное Как это делалось на Грушевского и так далее. Вот и все. Не больше не меньше.